На буквально считанные дни остаются до зимних Олимпийских игр в Сочи, где будет выступать ваш муж Евгений Плющенко. И вам в пору выбирайте новые зимние наряды, а не платье от кутю. Я выбираю наряды, потому что я немножко хочу отвлечься, потому что очень серьезный прессинг был. Мне было очень сложно находиться в Москве, потому что очень много звонков, интервью, вопросов, будет, не будет. Большое, большое было давление на Женю. Я ему сказала, Жень, на контрольном Прокате, где будет определяться единственная путевка на Олимпиаду, катайся для себя, катайся для меня. Вот катайся, как в последний раз. Мне сказали, что был один из лучших прокатов в его жизни. В тот момент, когда решалась, собственно, судьба мужа, в тот момент, когда решалось, поедет ли муж на Олимпийские игры, на четвертое в своей жизни, вы сидели в первом ряду, показывая от кутюр. Ну, собственно говоря, могу себе позволить. Я все равно бы не смогла попасть на этот закрытый прокат. Вы, можно сказать, будете ответственны за светскую составляющую олимпийского движения. Вы даже думали подогнать в Сочи яхту, где бы происходили все вечеринки и отмечались бы все победы. Но потом решили быть скромнее. На самом деле, действительно, у меня была такая идея у одного из наших друзей, который является обладателем нескольких яхт, и он... Купил новую яхту и на время Олимпиады хотел назвать ее Плющенко. Сочи 2014, поставить ее в порту и делать там все вечеринки. Меня эта идея, конечно, очень сильно взбодрила сначала, а потом я поняла, что у многих может появиться и жога на эту историю. И дабы никого не злить и все-таки оставить спортивный привкус всего этого мероприятия, мы решили все-таки эту идею отменить. Но вечеринок действительно будет много, и много будет тех, которые буду делать лично я.